Друзья, всем привет! Сегодняшнее видео на канале будет про легендарный бальзам Кори. 100% этих видео уже много, но я думаю, что я несколько секретиков вам расскажу тем не менее, потому что знаю, что не все, далеко не все, как-то так в полной мере используют этот бальзам. Видео навеяно сегодняшними вопросами от моих клиентов. Многие купили этот бальзам по моей рекомендации. Мне кажется, практически у всех моих клиентов есть этот бальзам. Но многие забывают. Вот он стоит на полочке, а когда его использовать? А что с ним делать? У меня было ровно так же, потому что я его тогда тоже по рекомендации купила. Думаю, окей, ну, от простуды буду использовать. Но я же не каждый день простудой болею. И, в общем-то, он у меня как-то стоял, первый бальзам по незнамке, он у меня так и стоял, и я его как-то использовала, наверное, больше полугода. Мне кажется, даже срок вышел. Суть не в этом. Буду делиться, потому что то, что написано на сайте, очень мало. Практическая сфера применения гораздо шире. Здесь единственное, очень хорошо, мне нравится, написано на самом бальзаме состав. То есть мы открыли и посмотрели перечень экстрактов. То, что здесь есть. Уже это впечатляет на самом деле. Поэтому давайте буду потихоньку рассказывать, когда и как и кому его применять. На самом деле этот бальзам вообще легенда. Он производится с 96 года и до сих пор это лидер продаж в сибирском здоровье. Причем не только на территории России, но и в странах СНГ, в странах Европы, Юго-Восточная Азия, кстати, что очень важно. Несмотря на то, что там... Я уверена, что есть огромное количество своих собственных средств на основе различных трав, растений и так далее, но тем не менее корень даже там заслуживает огромного внимания и пользуется колоссальным спросом. Вообще этот бальзам – это бальзам от всего. В любой непонятной ситуации мы применяем этот бальзам. От любой боли, где заболела, головная, зубная, суставная, мышечная, менструальная. Когда менструальная, мы часто намазываем живот, низ живота. Прекрасно работает. Когда боль зубная, мы можем как делать? Допустим, ситуация. Удалили зуб или воспалилась десна. Мы берем, полощем горло на стакан теплой воды, чуть меньше столовой ложки корня, размешиваем, прополоскали. Дальше что делаем? Берем ватный диск, разрезаем на 4 частички, наливаем на кусочек ватного диска, прикладываем к больному месту. Если это там удалили зубы, там все просто разворошили, там кусок мяса, прикладываем. Можно даже приложили, ну да, ваткой неудобно, но тем не менее приложили, походили, очень быстро снимает отек, очень быстро вытягивает. Вот, были даже случаи у меня, когда удалили человеку зуб, и, видимо, какой-то кусочек остался, и он очень здорово стал нарывать, то есть там гной образовался. Прикладывали корень, все вытянуло, воспаление снялось, по-моему, за день. Обманывать не буду, не помню, по-моему, за день. Так, про виды боли сказала. Дальше. Стоматиты, ангины, танзелиты, фарингиты. Когда, допустим, нарывает отек, миндалин, когда ангина. Что делаем? Точно так же полощем как можно чаще. Плюс, если, например, воспаленные миндалины, берем бинт, наматываем вокруг пальца, смачиваем в корне и прямо обрабатываем пальчиком. Если стоматит, точно так же полощем горло. Дальше что делаем? Берем ватную палочку, смачиваем в корне и обрабатываем все язвочки, все ранки. У меня такая история была у сына буквально пару раз. Был один огромный нарыв, он просто не мог есть. Я думаю, что делать? Бежать в аптеку, у меня есть корень. Я тогда еще не знала, что можно так делать, но думаю, 100% от зубной боли помогало, здесь хуже не будет. Однозначно, очень люблю эту фразу, хуже не будет. Тем не менее, будет только лучше от применения бальзама корень. Взяла, обработала буквально пару раз. Все, там такая была огромная язвочка, она пропала просто вот на следующее утро, даже следа не было. Поэтому, мамочки, у кого у деток периодически стоматиты, кто очень любит там поесть песка в песочнице, это прям вот корень, это действительно ваша история. Обязательно дома такую иметь штуку. Что дальше? Как еще мы используем? Воспаленные лимфоузлы, насморк, аденоиды, гайморит. Если воспалились, допустим, лимфоузлы, берем на ватный диск, налили корня, приложили несколько раз в день. Все, пройдет очень быстро. Если насморк,
Как можно делать? Промыли нос, если, например, это ребенок, промыли нос и делаем турунды. Берем ватный диск, разрываем его на две части, скручиваем в жгутик, обмакиваем в корни и вставляем в ноздри. И ребенок так сидит. Ребенку достаточно на минуты 3, 5, 10. Если ребенок сидеть не хочет, ну, поиграйте вы с ним. Я всегда мамочкам говорю, ну, поиграйте в мамонтов, поиграйте там еще во что-то. Забодаю, в конце концов. Очень вытягивает просто колоссальное количество зелени. У меня все клиентки мамы, кто использует, значит, у деток с аденоидами, при насморке, они говорят: Оля, ну не может быть в детском маленьком носике столько зелени, просто болото. Может, девочки, еще как может, поэтому корень – это вообще великолепная вещь. Забудете про какие-то назонексы и прочие истории. Так, что еще? Температура, озноб, растираемся полностью. Пятки, ноги, руки, грудь, за исключением области сердца, спину почаще. Даже не растираем, наносим и похлопываем. Ребенок лег на живот, у ребенка непродуктивный кашель, положили, намазали, похлопали, пижамку надели. Сильно не укутываем. Шею, уши, за ушами, то есть везде намазываем. Если отит, кстати говоря, тоже можно. Понятно, что с отитом нужно быть очень аккуратнее, но нас очень здорово выручал. То есть согрели в ладошке корень и скатали ватный комочек и туда в ухо заложили. Если не сильно, вот как началось, пожалуйста, прекрасно помогает. Что еще? Женские проблемы, циститы, молочницы, вагиниты. Это прямо такая история, которая очень здорово помогает. Что делаем? Подмываемся. Пол-литра кипяченой воды, туда 2 столовые ложки корня, размешали и подмываемся несколько раз в день. Очень здорово помогает при циститах. Понятно, что там нужны еще и другие средства, но это уже отдельная история. Как вспомогательное средство, вот такая вещь. Что дальше? Заусенцы, нарывы. Тоже очень здорово помогает. Можно забинтовать, приложить бинтик, можно приложить тот же ватный диск. Прекрасная вещь. Дальше. Мастопатия, варикоз, геморрой, что очень важно. Как делаем? Компрессы. Спать легли и нанесли, там, я не знаю, если удобно, на ватный диск, опять же, на тот, приложили. Я имею в виду наружный геморрой. Если варикоз, очень часто намазываем, ногам становится гораздо легче. Есть еще, конечно, другие средства, но вот корень, ну вот нет дома ничего, допустим, там заболели ноги, загудели, намазываем. Отечность. Что еще? Проблемная кожа, акне у подростков. Используем корень как тоник. Каждый день, 2 раза в день протираем лицо. Можно на ватный диск, можно прям на ладошку налили и протираем лицо. Часто-часто. Если фурункулы, если какие-то болезненные прыщики, то обязательно тоже. Можно на ватный диск приложили и, там, не знаю, ребенок что-то делает, там, читает или еще что-то, учит уроки, пожалуйста. Вот приложил подросток. Очень здорово помогает. Снимает воспаление. Очень мощный растительный состав и прекрасно снимает воспаление. Что еще? Прекрасно при выпадении волос. Понятно, что тоже это не единственное средство, как вспомогательное. Делаем маски. Я сегодня, кстати, делала маску. Об этом видео я снимала. Просто взяла корень, нанесла на немытые волосы. Вот так вот помассировала все очень капитально. Походила минут 20. Потом помыла голову, как обычно. Можно добавлять в маску. Вот у вас есть какая-нибудь хорошая масочка для волос, пожалуйста, добавляйте туда. То есть, ну, на глаз наливайте, смешивайте, нанесли. Прекрасно помогает. Мне очень нравится качество волос после этой процедуры. Они прям очень живые, такие приятные. У меня причем волосы пористые, мне вот эта вот история очень нравится. Так, что еще? Значит, этим бальзамом, он лечебный, вот реально лечебный. Лечим не только себя, но и животных. Очень многие клиенты мои, там, кот подрался, собака подралась, ухо там, значит, болит, нарывает, клещи покусали, еще что-то. Прямо лечим. Берем опять-таки на ватный диск и обрабатываем раны. Очень здорово помогает. Я знаю, даже коров лечили. Вот у девчонки у нас, я не помню, из какого города клиентка, у нее очень много коров, она лечит коров корнем. Вот реально это спасение. До смешного. Так, что еще делаем? Подкармливаем растения. Я цветовод тот еще.
прокачанный. Но я где-то увидела, что подкармливаем растения раз там 2 недели, раз в месяц. Я делаю раз в 2 недели. Подкармливаю все свои цветочки. Надо мной смеялись, что у меня все цветы, там, бедолаги, скоро погибнут. Ничего, растут. У меня вот этот цветок, вон он там как-то, тещин язык, по-моему, называется, или щучий хвост. Он мне никак не давал деток. Ну, никак не давал, и все. Я начала подкармливать, у меня буквально через 2 недели вылезла детка. Я, если честно, обалдела. Во-первых, качество цветов меняется. Они становятся более живые, более зеленые. Они, кстати, помогают от болезней. Это касается не только домашних жителей цветов, это касается рассады, это касается, когда на даче, в теплице хватанули, значит, помидорчики, там, огурчики, какую-то болячку тля или еще что-то. Я не особо в этом понимаю, знаю, что очень круто помогает. Вот такой бальзам чудесный. Я со своим скептическим умом всегда говорю, да не может, что это чудесный бальзам, это, не знаю, раньше был доктор Мол какой-нибудь. Вот этот чудесный, только жаль, при температуре нельзя. Вот этот при температуре можно. И можно очень часто, нужно очень часто. Поэтому, друзья, бальзам от 0 и до самых преклонных лет можно использовать в различных ситуациях. Я всегда говорю, не знаешь, что делать, заболела, еще что-то там, раны, порезы, ожоги, везде намазывай. И будет тебе счастье. Действительно, не очень люблю это выражение, но так оно и есть. Поэтому, друзья, ссылку на самостоятельную покупку этого бальзама я оставлю в описании под этим видео. Кроме этого, оставлю ссылки на свои клиентские чаты, на свой телеграм-канал, где я делюсь большим количеством информации полезной каждый день. Каждый для себя много чего интересного найдет, я уверена. Бальзам стоит, кстати говоря, всего 440 рублей. И хватает его, здесь 250 мл, хватает его очень и очень надолго. Ну, конечно, если у нас не 40 гектар, и мы не подкармливаем, кормим. А так на семью даже из 4 человек очень надолго хватает. Ну и он натуральный, безопасный. Вот это очень важно для меня, как для мамы, чтобы я могла абсолютно безбоязненно использовать этот бальзам для ребенка. В первую очередь, кстати говоря, я и покупала. Думаю, ну ребенок заболеет, буду мазать. При ковид очень здорово тоже выручает. Поэтому чудесный, реально чудесный бальзам. Ссылки оставляю. Надеюсь, это видео было для вас полезным. И до новых встреч, друзья!